Оккупанты бросили на произвол судьбы жителей захваченного левого берега Херсонщины. Как пишет российская СМИ «Астра», жители оккупированных Олешек и Голой пристани всю ночь пытались спастись от наводнения. Многие дома затопило полностью. Люди сидят на крышах. Люди самостоятельно ищут лодки. Помогать им взяли жители неоккупированной части Херсонской области. Для этого был создан специальный чат, где пострадавшие оставляют заявки, а волонтеры их обрабатывают и занимаются спасением людей. На кадрах одной из таких волонтерских спасательных операций видно, что лодка сначала плывет через затопленное село, а после сворачивает в основное русло Днепра. И дальше направляется к правому неоккупированному берегу. вот стариков забрали, бедных нашли еще двоих. Все двоих стариков нашли, дня. Доедем 100 метров от Днепра в плане. В последнем ряду дальше. Да будет бабушка, хорошо, выберемся, все будет нормально. Спасибо. О, даст, выберемся, все будет хорошо. Ван Антонов ваш вдалеке видно. Жители затопленного оккупированного села Забарина рассказали изданию Астра, что всю ночь не могли дозвониться до российского МЧС. К тому же связь начала пропадать как таковая. Ситуация ухудшилась. Мы сидим на крыше. Нас не эвакуируют. Российские власти все свалили. Нас оставили. Света нет. Связь начала пропадать. Дома, которые были в 100 метрах от берега, уже в воде. Российские военные уходили налегке в самом начале. Тоже никого не эвакуировали. Никто нигде не отвечает. Насколько знаю, уже отвечать некому. Все сбежали. Мы телефоны надолго не включаем. Заряжать практически негде становится. Волонтеров за барина, как и в Олежках и Голой пристани, нет. Мы не знаем, что нам делать говорят жители Забарина. Волонтеров с лодками и спасательными жилетами оккупационные власти не пропускают в села, где люди сидят на крышах затопленных домов. Об этом изданию Астра рассказали сами волонтеры. Также такие же сообщения появились и в местных чатах. Мы доехали 3 километра до Олешек и на блокпосту нас не пустили. Там связи не было. Мы вернулись в Раменское, и не знаем, что нам делать дальше. У нас с собой спасательные жилеты, рассказывает один из волонтеров. Волонтеры пытаются заехать в город со своими плавсредствами и их не пускают в город. Этим занимается МЧС. Военная администрация этот вопрос решить не может, пишет другой волонтер в местном чате. Причины не объясняют, разворачивают и все. У нас собралось уже очень много людей, кто хочет помочь лодки привезли. На данный момент пропустили лишь двух человек, рассказал Астре еще один волонтер. В Новой Каховке вода остановилась. Затопленный Днепровский проспект, улица Историческая, частично Героев Украины. Также вода стоит в частном секторе рабочего поселка и в районе школы номер 6. Больше всего пострадали села Новокаховской громады, расположенные вниз по течению. Корсунка, Днепряны и дачные кооперативы, сообщает мэр Новокаховки Владимир Коваленко. Подписываемся на канал, ставим лайк, жмем на колокольчик и оставляем свой комментарий. А как обстоят дела с эвакуацией на правом берегу Херсонщины? По состоянию на утро затоплено 1852 дома, эвакуированы 1457 человек из прибрежной зоны. Большинство из із району Корабел, города Херсона сообщил утром глава херсонской Ава Александр Прокудин. Інтенсивність підтоплення зменшується, однак, через значні руйнування дамби вода ще прибуватиме. За нашими прогнозами рівень води збільшиться ще в районі метра протягом наступних 20 годин. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталася. Загалом станом на ранок затоплено 1852 будинки на пробережній Херсонщині. Вже всі працюють, аби допомогти людям, які опинились в зоні підтоплення. Вночі до нас звернулось 13 людей, серед яких п'ятеро жителі Лівобережжя. Станом на шосту ранку евакуйовано 1457 людей, зокрема з мікрорайону. корабел вывезли 1286. К сожалению, из сообщений в чате эвакуации Олежки, ситуация там ухудшается с каждым часом. Вода все больше и больше прибывает и уже затапливают крыши домов. Волонтеры составили инструкции, что делать, если вода прибывает. Первое. Если вода прибывает, лезьте на крышу, не на чердак. Чердак только в том случае, если с него реально всем выбраться на крышу. Второе. Взять что-то, что позволит заметить вас издалека. Простыню или полотенце, чтобы махать. Что-то светящееся, издающее громкие звуки, что угодно для привлечения внимания. Третье. Надеть теплую одежду. Четвертое. Ни в коем случае не пить и не есть то, что упало в воду. Пятое. Взять с собой питье и перекус. Шестое. Если есть спасательные жилеты, круги для плавания, надувные матрасы, пустые пластиковые канистры и бутылки, брать и использовать все, что может держаться на воде. Седьмое. Приготовить плавучие материалы, бутылки, пенопласт.